Привет, с вами я Карина, и сегодня я с Лизой. Привет. Сегодня Привет. мы с Лизой здесь снимаем влог, как мы гуляем. Мы гуляем. Зашли, да, нудимся. Не знаем, куда пойти. Сегодня у нас четверг. Ой, среда. Да. Карина я... уже завтрашние дни. Да. Надеюсь, вам не темно как-то. Ну, может, у вас на небо вот так не поднимите телефон как -то. Нет, ты вышел. Ты лис. О. Лучший, знаешь, так ты лучше, не знаешь, ты Так лучше. В общем, мы сейчас у нас тут шанс. Мы идем с вами собаки бочки. Ммм, лис. Иди сюда. В общем, в ромашке в нашем магазине, в нашем дворе, купила... Ой. Опять я не Меня потеряли. Я купила ну, жвачку, я сейчас ее жую. Это наклеечка. Пас а, такая. По ярче, да. Лиза, это дело не в яркости. В общем, сейчас... Видишь, а есть... я, я бегаю. Где мы, а? Не буду объяснять, как ты бегаешь. Сейчас зашли туда вон. Видите такой зелененький маленький домик? Там я купила... На фоне сам... Сал... Готель-бар. Купила сливку-ленивку. Ну, и всем известная конфетка. О, блин, почему я не взяла Софи палку У меня сейчас рука отвалится. Я тебе вообще предложила видео снимать. Это всё из-за тебя. Давайте -а -а. Давай ты поставь, побудешь тут, я пойду бочку позову. Ну, конечно. Сейчас я надую, надую пузырь. А я выпала. Не, не я выпала, а жвачка выпала. Я выпала. М -м. Карина Мусечок. Живачкой. Кариначка выступает. У нас, короче, все в классе заболели. У нас уже нет. У нас уже все были. Только одного человека сегодня не было. Mm. У нас сегодня было 12, а вчера вообще 10 человек было. Прикольно. Mm. Вообще, когда были метели. Вчера у нас... Да при чем тут метели? Да нет, вчера были метели. Кстати, сегодня уже 2, -ое 2 -ое марта. 2 круто, весна. Это... У нас все, короче, заболели ангиной. Ты что, кашлишь? Маску Это иди одевай домой. А заболели заболела? почти все ангиной, заболели. Короче, вот такой кошмар. Не надо, Лис. Лиза пошла звонить бочку. Ну, сразу вам говорю, кто такой Бося Бося это девочка. Она, ну, мы не знали, как бы, что это девочка. Вон, Лиза. <соцентричная> В общем, вот. Ты знаменитая это на Ютубе собака. Как бы и Лиза ее подкармливает, ходит девочка. везде. Поза, смотрите, как она прыгает. Она прыгает. Вот. Бося. В общем, обычно давай, давай, давай. вот тут фонтанчик у нас. Обычно там мы сидим постоянно, ну, наши мамы там гуляют. Тут фонтанчик такие. Обычно тут у нас травка, такой газончик. И тут мы обычно выгуливаем, Лиза выгуливает своего хомяка Фунтика, а я своих свиней Машу борю. Когда-то, а короче, я гуляла со своими морскими свинками с Борисом. И вот эта собака Ой. вот эта. Чуть не съела моего Бориса. Клок Смотрите, ш... он трогает меня, что ее гладит. Ну-ка, подожди. Видите? Видите? В общем, Лиза его приучает так. Да. Божечки, я его Жвачка. Это собака. И, ага, О, невкусная осень... жвачка. Вот, что ты моя золушка И когда-то вот эта собака... Чуть не съела моего Бориса. Я выгулила его. Поставила вот так на землю. Не, я поставила туда. Короче, и он такой нападает на него. Ду -ду. Бежит, бежит оттуда. Лиза его позвала. Позвала. И Борис такой... И начал верещать. Это было очень ужасно. Ага, Карина вот у него могла успокоиться еще. Смотрите. Вот, нет, нет, ну а как можно. ты думаешь... Как тебе было бы... Я бы там улицу, улицу розовую бы снесла, все. <свят> Смотреть, как твою морскую щенку чуть пожирала, блин, собака. <свят> Уличная. Босичка. ну нельзя же так быть. Басечка. <свят> это боси. Да, но как бы Боси это мальчачий. Ты не сиди на холоде. Ой, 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 ой. В общем, мы нудимся, не знаем, что а делать. Делать, вот вот делать. Лиза тут... Ха. Бося! Босяна, посмотри в камеру, Босечка. Лиз, Интервью видно? с собакой. Интервью с собакой. Вам сколько лет? Шесть, да? Где Может, видно? видно? все видно. Сколько... Как вас зовут? Бося, да, Бося? Ты умеешь лапу давать по настроению. Привет! камеру смотри, что за собака. Смотри в камеру, вот, вот, вот. Камера, видишь, какая камера? Мы с Лизой, в общем, его постригали летом. В общем, такая у нас смешная Пришел какой дядя, начал нас фотографировать. Не фотографировал. Он фотографировал нас, помнишь? Нет, я не помню, чтобы он нас фотографировал. Мы сидели вот так. Он просто спросил. Он зашел, сфоткался и ушел. Смеяться начал. Я маме рассказывала, да маме знакомая. Я не помню, что Паша ну, сфотографировала. В общем, обычно мы тут на велосипедах, на роликах катаемся. На Лизу ролики хорошие, а на меня маленькие. Но я их еще, еще семи раз, с 7 лет ни разу не раздвигала. В общем, Вось, да. Вот так мы нудимся. О, блин, белая курточка на холодной не должна Давайте палку, а то что лапу дает. Да, Ладно, думаю, наш влог подошел к концу. Кстати, я забыл влог, да? Я сейчас Линейк. буду жрать сливки в Да-да-да. Переверну камеру, вы не против? Получить. Ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока-пока. И пишите в комментариях. Бось, я скажи пока. Пока.